Александр Солодуха, Анна Шаркунова, Георгий Колдун, Ирина Дорофеева. Бобруйск-арена по-настоящему зажглась от такого созвездия. Самые известные белорусские артисты подарили лучшие хиты бобручанам и поздравили их с Днем города. Хочу всех бобручан и свой город, в котором я родилась, поздравить с Днем города и пожелать только меняться в лучшую сторону, потому что у нас, вот я помню город своего детства и город нынешнего дня. Бобруйск, ты изменился колоссально, и ты изменился в лучшую сторону. И я желаю еще много-много лет тебе зеленеть и процветать. Люблю. Хочется, пользуясь случаем, поздравить вас с Днем города и пожелать, чтобы город становился еще краше, и чтобы вы гордились, что живете в этом городе. Привет, Бобруйск! Я от всей души поздравляю вас с праздником города. Поздравляю с замечательным фестивалем «Венок дружбы». Сейчас проходят вторые европейские игры. Я думаю, что все просто под впечатлением всего происходящего. Хочу пожелать вам море позитива, радости, мира, любви, добра вашим семьям. Берегите себя, свое здоровье и будьте счастливы. Судовному пригожему городу мы желаем всего самого наилепшего, а его жихарам усмешек, добрыни, спогады. Со святом! Бобруйск! Тысячи зрителей на трибунах подпевали звездным гостям. Нескончаемые аплодисменты и море положительных эмоций растопили сердца зрителей и унесли всех в атмосферу праздника и веселья. Максим Кемель, Максим Галионко, Бобруйск 360.